I saw a cloud. It looked like a bird. It whispered a name I thought I misheard. The sky was velvet, stitched with gold, and time was a secret it never told. Who's hiding there in the silver mist? A phantom's hand or a lover's kiss? Whistle through the stars. Привет, Мурочка, привет. Привет, красотуля, привет. Вот так, еще один товарищ прибежал. Что? И ты красотуля. Ну что? М? Ревности. Ревности. И куда мы бежим? Убежал. Урзилочка, Урзилочка, Урзилочка. Всем скажи доброго ранку. Its roots were stories washed away. The wind hummed secrets I tried to keep, but they slipped like sand into the deep. Кошки кричат, кошки кричат. Микас, let's go. Иди сюда, иди ко мне, скорее, иди ко мне. Иди ко мне. Собачке нельзя, иди сюда. Пробирается. Давай, давай, иди сюда, сюда. Везде одни враги. Там собака. Тут кошка. Нет, с кошкой уже, слава богу, более-менее дружим. Все, побежали, побежали, побежали. Вот так, вся банда в сборе. I saw a cloud. Ой, ой. It looked like a Все, пошли в кухню. Пошли. Пришло нам через новую почту name I thought Леопольд премиум. 65% мяса. Из яловичины. sky was Ну, по крайней мере, это он ест сам. Иногда. stitched with gold. Но лучше вот он ждет, чтобы я его покормила. And time was a secret it Будешь кушать? Ну вот так будем never кушать. told. Так, давай. Будешь? Вот. Вот, умничка, кушай. Все равно он не хочет есть из тарелки. Ему, наверное, неудобно. Так. Мало. Теперь не скажут, что мама тебя Who's hiding there? над тобой издевается. Да? Давай, давай, мой зайчик, давай. Вот, Hand молодец. or a lover's kiss. Вот умничка. Whistle through Мы the stars. набегались по двору с Мурзилкой, а теперь вкусно позавтракаем. Вот. А другой он есть не хотел. Ой, мой хороший пацанчик. Ой, мой Катя, моя умничка. Это мы любим. Здесь мясо, рис и овощи. Очень хороший корм.
Ну, по крайней мере, так считает мой Чешечка. Я думаю, он должен быть без курицы. Идет скорее. Вот так. Приятного всем аппетита. Все. Зараз мы вот дали Микасика кушать. A tree grew tall. Это его любимая еда. Ну, была, по крайней мере, славянская. Stories Так. washed away. Уже доедаем. Hung secrets I tried to keep. Молодец. They slip like На, sand положи. into the Ой, какой вкусный корм. Так. Так. Вот. И даже вылизываем тарелку свою. Давай, мама, подержит. Подставочку мы из дома не взяли. Ой, кто пришел забирать мой корм?